Что делать, если вам понравился камин, как у соседа? Я рекомендую не бежать и не думскроллить огромное количество предложений. В первую очередь сфотографируйте эту модель и обратитесь к специалистам. Пришлите им и спросите, что можно подобрать похожее, либо можно найти именно эту модель и подойдет ли она под ваше помещение. Дома у всех разные. И камины тоже выполняют разные функции. Возможно, его печка конкретно для вашего дома не подойдет, но можно найти что-то похожее по дизайну и по принципу работы. И тогда это будет ваше собственное приобретение, но оно будет соответствовать при этом вашим личным вкусам.